Почему так важно напоить дитя? Прежде всего потому, что при любой респираторной вирусной инфекции человек теряет огромное количество жидкости. Во-первых, потому что высокая температура. Во-вторых, потому что одышка. Ребенок потеет, он все время увлажняет вдыхаемый воздух. Кроме этого, сплошь и рядом заложенный нос. Приходится дышать через рот. Это дополнительно приводит к пересыханию слизистых оболочек. А ученые давным-давно доказали, что вязкость слизи и вязкость крови находятся в прямой зависимости. Если кровь густая, и слизь густая. Если кровь жидкая, и слизь жидкая. Если ребенок не пьет и происходит сгущение крови, то тут же загустевает слизь везде. И в носу сопли, и в легких мокрота. А когда густая мокрота накапливается в легких, в бронхах, это и есть главная причина осложнений. Накопилась густая мокрота в бронхах, вот вам бронхит или воспаление легких. Как этого не допустить? Как не допустить сгущения крови? Одно из главных правил, мы уже об этом говорили, уменьшить потери жидкости, сделав воздух прохладным и влажным. Но второе правило, обязательное к исполнению, ребенка напоить. И здесь у нас есть главные вопросы. Чем поить? Сколько поить? Как поить, если пить не хочет? Вот обо всем этом давайте по очереди. Вопросы. Здравствуйте. Скажите, сколько жидкости в сутки должен выпивать больной ребенок? На самом деле, количество жидкости, которое надо ребенку выпить, зависит от каких факторов? Прежде всего, насколько высока температура, как часто он дышит, какова температура и влажность в помещении. То есть, чем активнее ребенок теряет жидкость, тем больше жидкости ему надо пить. Поэтому определить точно, сколько надо, невозможно. Но есть главное правило. Нам надо не допустить сгущение крови. И есть очень удобные симптомы, по которым можно ориентироваться. Ну, вот самый элементарный симптом, ребенок должен писать хотя бы раз в 3 часа. Если он писает раз в 3 часа, значит, вы его достаточно поете. Но если он писает редко, если у него сухой язык, то это повод что делать? Пить, пить и пить. Держите. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а чем лучше поить? Горячей водой или комнатной температурой? Вы должны знать, что жидкость начнет всасываться из желудка в кровь тогда, когда температура жидкости будет равна температуре крови. То есть, если ребенок выпьет комнатной температуры жидкость, то она начнет всасываться тогда, когда нагреется до температуры тела. Отсюда элементарное правило, что жидкость, используемая для питья, желательно, чтобы такая жидкость была температуры тела. Не надо, конечно, измерять с точностью до 36,6, плюс-минус 3-4 градуса не принципиально, но оптимально, чтобы температура такой жидкости была 32-39 градусов. Это идеально. Это значит, жидкость максимально быстро будет всасываться из желудочно-кишечного тракта. Особенно это актуально тогда, когда у ребенка есть попытки рвать. То есть нам надо сократить время пребывания жидкости в желудке. То есть запомните все, температура жидкости, используемая для питья, желательно, чтобы была равна температуре тела. Это очень важно.